Белый медведь убил того парня. Интересно, сможем ли мы захватить этот мир? Я не знаю. Если мы будем продолжать в том же духе, то сможем это захватить мир. Нас пытаются убить. За нами следит один охранник, которого мы еще до сих пор не убили. Это как еще возможно? Как возможно не убить того, который за нами следит? Это как? На этот раз мы его убьем. Привет, охранник. Не хочешь ли ты меня послушать? Если да, то слушай меня внимательно. Я даже не ожидал, что ты к ним вернешься. Но ты молодец, что ты продолжаешь работать. 20 тысяч рублей — это очень много за неделю. Я не ожидал того, что они выживут. Я ждал их смерти. Но какой-то вертолет прилетел и их как-то забрал. Мы не смогли отследить этот вертолет. Будь, кстати, осторожен в субботе. А лучше вообще не приходи в 6-ю смену. Просто тебе потом не повезет с ними. И у тебя есть электричество, чтобы бить только по этим тварям. И я тебе советую заряжать несколько необычных предметов. Но я не буду объяснять, что это будет, если они разряжутся. В прошлой неделе мы нашли труп одного телефонного парня, но мы нашли какую-то запись. Мы узнали то, что его застрелила какая-то игрушка, но он говорил белый медведь. Ну ладно, все, пока.
обязан записать это сообщение.